Ай-яй-яй, кто-то из ребятишек раскидал в лесу кубики. Непорядок. Нужно рассказать большому Бену. Он-то точно знает, что с этим делать. Бен, представляешь, я сейчас гулял по лесу, и там, на опушке леса, нашел целую россыпь детских кубиков. Непорядок. Гоша, возьми прицеп с манипулятором и собери их все в одну кучку. Да, Бен, хорошо, я сейчас так и сделаю. Так, а вот и наш прицеп с манипулятором. Подъезжаем, прицепляем его. Ну все, готово. Можно ехать, собирать кубики. Ага, а вот и первый кубик. Берем его и аккуратно складываем в кузов. Готово? Можно ехать дальше. Еще один кубик. Делаем все то же самое. Аккуратно берем его и кладем в прицеп. Угу, кажется, еще парочка. Отправляем их туда же в кузов. И второй. Бен, смотри, я, кажется, собрал все кубики, которые смог найти в лесу. Да, Гоша, ты молодец. Давай теперь сложим из них какое-нибудь слово. Да, Бен, конечно, здорово. Давай. И друзья-тракторы принялись составлять из кубиков слово. А вот что в итоге у них получилось.